Мы уже начали. Как ваша выставка называется? А, моя выставка называется, я буду на, уку, на русском языке, если угу, вам... Конечно. Правильно. Моя выставка называется «Мир вокруг нас». Это то, что нас окружает каждый день, независимо от того, хотим мы это или не хотим, оно есть, существует. И просто наше отношение к этой выставке, к этим работам, к вещам, там, к людям, к природе, оно остается всегда постоянно. Только человек в своем настроении, он или нравится ему это, или не нравится, или он это замечает, или не замечает. Ты сейчас вытовая утопалась это вы того, вы, власти, Ну эта выставка, это в принципе видение, продукт, наверное, моей жизни. А вообще вот эта работа сделана это за последние пару лет. Ну, выборка из работы. А ты на сколько она была? Ареал их это Киев и Киевская область. Это и белая церковь, это и в Каматобе пока не делал. Ну, в основном это Киев и ближайшие места. Есть, что вы наибольше полюбляете фотографовать? Ну вот это состояние души. Если я нахожусь среди людей, вот мне нравятся эмоции людей. Если я нахожусь в природе, у меня состояние э, такого, ну как бы хочется что-то увидеть прекрасное, то тогда я уже нацелен больше на природу, потому что это оно скоротечно. Вроде как бы жизнь идет, вот сегодня весна, потом лето, осень, зима. Все, жизни пока нет, отдыхает. Ну так и в природе. Вот это запечатлить для того, чтобы потом увидеть и уметь вот это вот увидеть это настроение, и этим настроением как бы вернуть себя, наверное, на мгновение в тот момент, в котором я был, который мне понравился. Вы давно захуплю фотографии? <вы> Со школьных где-то класса с восьмого камера попала в руки, и у нас были как бы друзья, и мы занимались, сходили, вместе печатали, черно-белые, сидели в ваннах, печатали там ночью на пролетах, потом с этими сбежали в школу. В основном тогда фотографировалась не природа, а одноклассники. Одноклассники это всегда что-то подметишь интересно, приносишь а вот у меня есть фотография, а вот это такое, и начинается. Смотри, какое выражение лица и состояние. Для вас фото, это лишь или чего Это мое видение, мира вокруг. Я не могу сказать, что это профессия. Можно и как профессия сказать, но профессия это больше уровень профессионализма, когда ты от этого получаешь финансовое обеспечение. На данный момент для меня это хобби. Попомните свою большую фотографию? И да, и нет. То есть это школьные годы, это одноклассники. А как можно... Вы скажите, пожалуйста, ваша любимая фотография какая-то? Ну, любимая фотография их много, это же... Да. Будем говорить так, любимая фотография это та, которая получилась. Та, которая получилась, от которого у меня как бы душа вот, на приеме, когда это состояние было свойственно больше пленочной фотографии, когда ты это процесс волшебства, когда ты сфотографировал в ожидании, что же там получилось. То, что ты увидел, хотел увидеть, хотел передать, или это потом получилось, тогда у тебя и Если не получилось, то разочарование. И желание опять снять, но уже не промахнулось. Кто вас сегодня сегодня? Ну, меня пригласили представители музея, ну, у меня знакомая есть канато, и как бы мы обговаривали, когда была в прошлом году выставка, там конференция э, по мировоззрению была в Киеве. И там вот работу я выставлял, меня тоже пригласили, и говорят, а почему бы не попробовать канатоп? Люди везде э, живут своей жизнью, но быстрее темп, медленнее тем, но они живут своей жизнью, и очень часто, когда в этом потоке идешь, этого не замечаешь. А фотография, она как раз дает возможность отсюда забрать мгновение, остановить это мгновение и передавать его дальше, в каком бы состоянии человек ни был потом. Депрессия или... Ну, фотография есть фотография. Мы вырезаем из мира какой-то отрезок какой-то и показываем прежде всего себе. То есть мы возвращаемся. А потом, если людям интересно, мы и показываем людям, а люди это оценят, нравится, нравится, не нравится. Это же состояние у каждого. Да, еще ну, пока есть намерение в Киеве сделать, как бы обговаривается вопрос. Ну, это уже в ближайшем, быстрее всего, что не может быть у уже тематика, наверное, или расширена, или уже будет в другом жанре немножко. Вы фотографуете в Украине или за по кордоном? Пока в основном в Украине, больше в Украине. Ну, было, за границей тоже были, как бы, но не такие большие вояжи, как бы, для того, чтобы уже что-то посмотреть. Ну, есть что-то новое что-то интересное. Все В канатопе В я слышал много, читал тоже в книгах, тоже упоминается канатоп. В канатопе появился. И пошел, ну прошлись по улицам, посмотрели, но это было состояние уже осени, увядание и такое состояние, как бы, ну как у нас во многих местах, такое немножко. А вот весной приехал, то то радует своими красками, э, жизнью, есть намерение идти вперед, любоваться этим. Ну и жизнь-то впереди. Mm -hmm. Ничего же не останавливается. Mm -hmm. Скажите, что вы ожидаете от этого? Или просто хотите поделиться а? да. с кому-то общаться? Пока я особых ожиданий у меня нет, а что можно ожидать? Можно ожидать, что люди придут и посмотрят, им это понравится. Ну, тоже, да. Это как бы мое видение, мое мировоззрение, так как я вижу, я надеюсь, что людям понравится, и они захотят просто, ну как бы не просто быть в суете, а еще куда-то идти в те же музеи, в те же выставки, в те же фильмы, не просто сидеть дома или в каком-то там, а просто ходить и смотреть, и что-то новое. И это же как бы не было сделано такой уж суперпрофессиональной камерой. То есть каждому подвластно снимать, фотографировать, останавливать мгновение. Просто такие выставки, они дают как бы ориентир, что а почему я так? Я так тоже могу. У меня так тоже может получиться. И я, я, надеюсь, и думаю, и верю, что мы и получится так, а даже лучше. И еще Сколько здесь работ, Каким образом вы отбирали? Ну, здесь порядка 40 работ. И работы отбирались просто, чтобы показать немножко разные стороны жизни. То есть, что присуще там и природа присущая, и цветы, и красота цветов красота жизни, и люди в этой жизни, у меня маленький уголок есть, это те мгновения, которые, которые присутствуют. То есть мир вокруг нас, это мир, который состоит из многих компонентов. И как мы их соберем, как мы это будем видеть, это наше видение. Но люди, которые в это попадают, сейчас мы уже, люди, которые в это попадают, они видят или так, или не так. Фотография передает то состояние мое и отношение к миру, которое я увидел. Это как бы призыв, что чтобы не смотрели под ноги, не смотрели какие-то свои проблемы, чтобы смотрели шире и пока есть жизнь, пока есть природа, пока есть весна, там, лето, красота, чтобы это э, хотя бы увидели, насладились этим, подняли это настроение, запомнили, а потом от этого как бы источника достекает, чтобы от этого источника наполнялся и была радость от жизни. Пожалуйста. 老是看到赶紧上，还去里